Электричество отключили. Иди в кровать. У нас возле дома какая-то семья. Сынок, у нас возле дома никого нет. Кто они такие? Да соседи, наверное. Чего вы испугались? Семья психопатов. Ладно, кончайте. Хватит. Эй. Что? Зора, дай мне телефон. Да я не часто... Зора! Держи. Там что, кто-то есть? Какая-то семья у нас во дворе.